Стильмов ⁇ это использование старого промышленного здания в целях направления, то есть для художников, творческих людей, с небольшой с небольшим модернизацией пространства и э, с тем, чтобы оставлялись элементы старины, элементы конструктива. Вот, в принципе, мы находимся вот в таком помещении, это есть слово. Почему мы, я думаю, понятно, это старая мельница. Что такое лофтный концепция? Не нова, она присутствует в Европе, в ближайшем зарубежье в России. Очень много интересных локаций, где человек может проявить себя творчески. У нас в проще тоже есть масса антикафе третьих мест, где за небольшую плату человек может проявить себя. Либо это встречи э, литературного направления, либо это творческие вечера, мастер-классы, просмотры кинопоказов, э, либо вечеринки просто ролевые игры. Вот. В частности, эта идея тоже нам близка. Еще очень хочется одной из первых, почему мы здесь, это была арт-мастерская, то место, где человек, назовем офисный работник, офисный планктон, который целый день бьет пальцами по клавиатуре, мог прийти и проявить себя творчески в направлении, к примеру, прикладного искусства. З тим гостем, тому що я люблю все це, всі такі, такі мистецькі заходи. І мені здається, що Запоріжжя не вистачало такого саме великого простору, тому що у нас є якісь культурні там осередки, якісь тайм-кафе, в яких збираються маленькі групи людей, але такого місця, де можна було зібрати одразу велику кількість людей, які зацікавлені у чомусь одному, немає. thank <laughs> you